Всем привет! Сегодня я расскажу вам смешную историю. История заключается в моем однокласснике. Допустим, его зовут Ярик. Мы учимся в 5 классе. И один раз, когда у нас был русский, он потерялся просто-напросто. Он думал, что у нас английский, а английский тогда был закрыт. Он вдруг понял, что сейчас русский. Вот такая вот смешная небольшая история. Всем пока и увидимся в следующем моем видео.